Привет! И вы на моем канале Мисс Мерлиния. И всем привет! И в прошлом видео мы снимали про... Сейчас, если я сейчас найду... вот баня. Вот и наша баня, которую мы снимали в прошлом видео. А в этом видео мы будем делать автоматический камин. Итак, поехали. Сейчас будем делать. Сейчас мы только переключим на... Сейчас. Все. Теперь можно строить автоматический камин. Он будет сложноватый. Займет где-то минут 10. Вот. Вот. И сейчас нам надо будет сделать стенку, пол, чтобы мы могли на них строить. Итак, мне больше... Сейчас. Для этого точно, я говорю, нужен поршень. Сейчас. Незерит. Берем незерит. Вот наш незеритовый блок. Дальше мы берем этот поршень. Только нам не простой нужен, а липкий. Сейчас найду. Липкий поршень. Сейчас. Вот. Липкий поршень. Дальше нужен... Отойдем отсюда, чтобы нам ничего не мешало. Нам еще нужен будет красный камень. И кнопку возьмем. Например, возьмем каменную кнопку. И теперь сейчас получается сейчас. В любом месте, в принципе, можно и выкопать. Но я думаю, что лучше какой-то... давайте выкопываем пока. Раз, два, три. Так, в руки возьмем незерит. Так. И я думаю... Нет, лучше, наверное, поршень. Сначала раз, два, три. Так. Дальше. Незеритом это... незеритом это все делаем. Дальше нам надо взять, например, окей, берем, вы можете брать любое, но я возьму, мне нравится сочетание вот этого, даже можно вот этот взять цвет и вот этот цвет. Прикольно будет сочетаться, очень даже классно. И ставим стенку. Так, вот это будет сейчас дальше. Так, можете делать очень, насколько хотите. Я сделала большую комнату. Сейчас. Я даже не знаю, так делать или даже лучше вот так. Заполняем все это дело. Вот мы заполнили все это дело. Я думаю, что нам пока хватит, хотя лучше еще даже дополнить до конца.
Вот как бы, ну, вот так хорошо, в принципе. Вы можете увеличивать, так делать еще. Я, наверное, сделаю еще на блока 4. Давайте уже на 7, точно уже. Ну, я думаю, что нормально. Можно даже еще на блока 2 увеличиться. Оно уже думаю, что все. Оно более-менее по центру. И... Ну да. Хорошо так получилось. Так, теперь нам надо взять кварцевый блок. Так. Блин. Ну ладно. Окей, потом если надо будет возьму. В принципе, не надо будет, думаю. И возьмем... Нам еще надо взять плиту кварцевую, поэтому возвращаемся и берем кварцевую плиту. Так. Так, ну, окей. Берем кварцевые блоки и ставим вот всего. Дальше. Переходим на вот эту сторону. Сейчас где у нас там? Вот так. Ну, сейчас мы посмотрим. Немножечко неправильно. Значит, вот тут находится, да? Окей, и сейчас мы возьмем тут блок. Ой, немножко сложно, немножечко запуталась, но надо как-то в этом немножечко разобраться. Окей. Вот это можно, в принципе, заменить. Вот так. Все. Я люблю, когда все красиво. Окей. Так, дальше нам надо сделать такие 4 эти штучки. Думаю, что вот. И в них положить это. И надо делать еще вот так. Бам, бам, бам. Вот. И даже еще раз копать на один блок. Так хорошо, в принципе, да. Довольно неплохо получается. И сейчас надо взять редстоун, и вы повторите. Раз, два, три. Ага. Нет, даже не так. Это все. Делать кварцевыми блоками. Думаю, что даже все. Так. Так, ну теперь можно делать. Я думаю, что это можно даже оставить. Вот. Нормально. Окей. Дальше. Берем теперь редстоун. И... Ну, это не редстоун, а красный камень. Но я его называю редстоун, потому что мне так легче. Потому что я раньше играла на компьютере. Так. Сейчас на этом играем. Окей. Делаем, значит, так. Берем кнопки. Ставим тут и тут. И вот тут. Ну, вы как хотите. У вас как, я не знаю. У меня просто вот эта кнопка выключала. А вот это включала. Когда я делала. Но я не знаю, как у вас получится. Может быть и наоборот. Я просто сейчас вот эту кнопку первой поставила. Поэтому может быть все даже наоборот. Мне кажется, что даже надо вот тут поставить кнопки. Сейчас.
Да. Ну, тут они просто ближе. Думаю, так нормально. Ну, можно где хотите ставить кнопки. Ну, надо, чтобы они были близко к камину. Так. Ну, у всех по удобствам. Ну и по потребам, конечно же. Так. Теперь надо взять вот эту вот глину, которую мы... Так. Сюда. И сюда. Блин. Перепутала. Так, дальше. И вот это вот все тоже. Вот, получилось как-то так. И все вот это теперь редстоуном, ну или красным камнем, можно и так говорить, переводим. И вот так. И смотрите. Вот. Должна получаться вот так. Если у вас это не получилось, значит что-то вы сделали неправильно. Ну, должно быть вообще так. Так. Теперь берем вот эти 3 блока. Вот. И заделаем их этим раздатчиком. Берем раздатчик, набирайте, вот раздатчик. Кнопки нам уже не нужны, поэтому можно их так как бы. И заполняем. Что-то мне кажется, что я сделала неправильно. А, не, все правильно. Нет, не правильно. Все, просто, я просто... Все, я понял. Там просто получилось, что... Все, вот так. Вот. А почему так получилось? Что... Сейчас я все проверю, потому что мне что-то кажется, что... Я что-то надо было сделать обратно. Я просто это... Все. Я просто не поняла, что это получилось такое. Так, все, да. Дальше надо... Да, у нас вот это все выглядит. Но потом это все полностью должны будем заделать. Так. Так, я даже думаю, что вот тут надо будет по еще одному редстоунному этому повторителю поделать. Вот. Ой. Это мы уже делаем, чтобы он включался. Ну и заделаем это опять кварцевыми блоками. И опять же редстоуном заполняем. Вот. Я думаю, что... Ну, я думаю, что нормально так. И теперь надо поставить еще вот... Ой, не то. Кварцевыми блоками. И вот так. Бам-бам-бам. Вот так. Теперь переходим сюда. Ага, и эта кнопка еще не работает. Так, эта кнопка еще не работает. Так, мне кажется, что я что-то неправильно сделала. Извините, не поняла немножечко. Немножечко не поняла. Я забыла огнево. Так, извините, пардоньте. Сейчас, где она была, Вот, огнево. Так, вместо раздатчика теперь. Бум-бум-бум. Так она будет включаться. А так она будет включаться. Ага, она еще пока не включается. Окей. Но получается уже темно немножечко. Надо включить время. Ну, давайте восход будет светлее. Я обожаю восход, просто так красиво. Так. Я думаю, что надо взять еще огнево. 3 штуки. Вот это и вот это. Ага. И заполнить это в раздатчике. Сюда огнево. Сюда огнево. Сюда огнево. Вот. Так. Так, что еще такое?
И сейчас надо проверить, как будет работать. Ну так, проверяем. Заделать как бы камин. И вот у нас как бы и получилось. Все, как я и хотела. Все. Так. Это как бы, ну, это не очень сложно, как бы, вот. Ну, вот. Вот такая вот задняя часть. Вот. Там мы на дне у нас ничего не было. Просто мы вот тут кварцевые блоки поставили. Редстоун нам заделали повторителями. Вот это редстоун, красный камень. Поршень был вот тут. Ой. Дальше блок незерита был для того, чтобы все загорелось. И огнево. Вы можете... У меня просто... Вот, получается, огнево. Блин, на что-то немножечко... Ой, извините. Огнево сюда. Вот, и так будет получается, что оно загорается. И так оно будет. Так. Окей. Будем сейчас... Что будем еще? Будем заделывать. Итак. Переходим на эту сторону. Так. И над раздатчиками выкручиваем два, блока. Бум-бум. Дальше. Эти, ну, сейчас. Их мы можем сделать черной панелью. Можем чем угодно. Ну, давайте сделаем черной панелью. Бум. Ага. Где-то бум. Ну и вот у нас и стеклянная панель получилась. Ну, она и должна была получиться, как всегда. Так. Так, мне вообще кажется, что она звучит лишняя. Лучше ее мы поставим не сюда, а сюда. Ну, тут она будет красивее смотреться. Намного красивее. И давайте еще... Я думаю, нам надо теперь взять кварцевую плиту. И теперь вот так вот попадаю всего на эти блоки. Так, вот. Вот так вот расставить ее. Ну, хорошо, так красиво получилось. Так, если вы хотите, вы по желанию можете вот так сделать. Но мне это не очень нравится. Я думаю, что так намного лучше. Так. И заделываем дальше вот это. Крыша, на вашей крыше. И вот смотрите, что у нас получилось. Автоматический камин получился. Ну, вот как бы и все. Включается, выключается. Спасибо всем за просмотр. И всем... Пока. И я хочу обогнать одного участника. Ну, одного блогера, я с ним дружу, но он просто начал раньше, и он хвастается тем, что у него больше подписчиков. На меня, и давайте обгоним скринкрейтеров. Всем пока! Не забудьте поставить колокольчик и подписаться на мой канал.